Всем большой привет, дорогие друзья! С вами Данил, и в этом видео я хочу пройти с моим другом супербосса на уровне сложности нормально, мастер ветра, маньяки. Так, сейчас ему напишу. Давайте ему напишем, что норм. Так, все. Так, я возьму вот такую вот команду. Хочу зубастый меч, конечно, собрать. Всем выпадает добротка. И, короче, погнали. Все, я здесь. Мы уже играем. Так, только начали. Он взял собаку, не знаю зачем. Хоть у него и носорог. У него, по-моему, вся роса есть. Кроме кабана. Ясно. О, Господи, что за карту такую мне дали? Ой-ой-ой. Сейчас 11 часов с чем-то, не помню. Так, погнали наш ход. Так, скинем его, скорее всего. Потому что он задолбает меня, когда там стоит. Так. Сюда фейк ставим. И чё? Уроним его, скорее всего. Так. Давайте с Ремингтона разок ударим. Так. Нормально Ремингтон бьет. Кстати, напишите еще в комментах мне, что мне брать, Моргенштерн или Акваланг. Ай, за голос извините, спать хочу. Чуть-чуть. Окей. Он тоже, походу, снимает. О, Господи. Так. Сейчас атом, походу, прилетит. Так, он ходит. Что он делать будет? Ясно. Что он делать будет? И в чем смысл, не пойму сейчас. Честно говоря. Ай-яй-яй-яй. Так. Что он делать будет, я не пойму. Ясно. У меня какого-то фига нету молота. Кстати, это он мне страничку подарил. Спасибо ему большое. Лаги у него. Лаги. Я тоже могу отморозиться лагами. Хотя я так часто и делаю. Так. В кучку его. Давайте Сузи по-нубскому. Или как это в Вормиксе по-рабскому. Кай. Мне пофиг. Зато потом уронить хорошо можно. Вам там не сильно моя клава стучит? Так, газ, ясно. Кто газ кидает? Не забудь, о господи, у меня типа склероз. Хотя... Бывает. Да ты, блядь. Сори. О, господи, как так можно кинуть? О, фух. Хорошо, что видишь. Так, мои комментарии никому не нужны.
Опа-на, кому этот газ кидать ему? А чё? Все, чё? Ох, да ты чё, блин? Не нужна. Или не пох? О, господи, честно, вот попал? Фух, честно, слава богу. Ай-яй-яй, не затащила. Фью. Так, бей его лучше. Мне бить не надо. Или вообще никого не надо бить. Так, перч. Аккаунт, конечно, у меня пока что не очень хорошо прокачан. Пилон купил. Как вы знаете, я уже говорил. На меч добротный. Еще раз вас всех с Новым годом поздравляю. И завтра Новый год будет у нас. Праздновать будем мы. Как это звучало, скажите мне. Ай-яй-яй-яй-яй, не надо меня туда. Фу, сдохните уже побыстрее. Ой-ой-ой, это уже очень плохо, пацаны. Сейчас он пропадет, по идее, да? Сейчас. Да. Так. Жрать, окей. Норм. Вот. Жрем. Так, где у меня там, я не помню. Честно, сори за мой этот призм. Так, сейчас где? Где жрать? А, вот. Так, жрем. Че? Суп. Блин. Это плохо. Что делать? Я не знаю, что делать, пацаны. Давайте это кинем. А фиг получится. Так и знал. Наконец-то перчатка попала, господи. Честно, что мне делать? Ой-ой-ой. Так, у меня здесь шиншилла моя. Что-то хочет от меня. Пожрать хочет. Так, все. Так. Не понял. Что это было? Кстати, Райнур выиграл, как это называется, обложка на канал. Ну, как бы нормально, повезло ему с выигрышем. Так он говорит, что он там просто на канале мало подписчиков было, как бы. И участвовать и выигрывать было легко. Так, сейчас мы Фредди зауроним. Чем мне его уронить? Да, моим любимым Ремингтоном. Так, бронька 50. Так. Сейчас меня притянет, минус 100 хп, добьет меня, и Райнур всех добьет, походу. Да, ты не видел зажигалку, нет? Я тут. Проблемка были у меня. Сами понимаете, какие, скорее всего. Новое видео пришлось начинать. Пипец. Так. Чем мне жарить? Окей. Так, чем мне можно жарить огнемет? Господи, что за тупизм.
жарим. И валим. Ой, забыл, что ветра нету. Так. Сори. Ай-яй-яй, повезло мне. По идее, должны дать синюю шапку Йети. Проблемка вчера была просто. Блин, не добивай меня рано. Господи. Так. Добил меня. Гадина. О, синяя шапка Йети, как вы видите. Сейчас мы выйдем. Зайдем в менюшку нашу. Че, все норм? Все норм? Норма. Классно. Не, в натуре, пацаны, классно. Все. Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Поставьте лайк. И всем удачи. Всем пока.